Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России земли такой, где б не памятен был свой герой и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Позиции девушка провожала бойца. Темной ночью просилась на ступеньках крыльца, и пока за туманами видит Бог полет, на окошке над вечем все горел огонек. И пока парня встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Алло, Пит, я и мать совсем потели, слизно вас слепом залили село. А как у вас? Алло, алло. Что вы ревете, как медведь? Пустяк остался потерпеть. И рано ваша тапленька, что заживет наверняка. На горизонте самолет, по курсу полный ход вперед. А то все в бой экипаж отставит истребительно. Пол Европы по-пластунски пропахали. И завтра, завтра, наконец, последний бой. И еще немного, и еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Я в Россию домой хочу, я так давно.